Дорогие друзья и подруги, мы приглашаем вас с 9 по 12 октября принять участие в Днях камин-аута. У вас есть замечательная возможность посетить показы фильмов, викторину, коллективное чтение камин-аут истории из Молдовы и вечеринки. Детальную программу мероприятий этих дней вы сможете найти на наших сайтах gdm.md и egal.md. Помните, что делая камин-аут, мы становимся видимыми и делаем общество более разнообразным.